ничего. Ну, с любой, которую вспомнила первой, давай. Я все знаю наизусть. Давай. Ехал. Ехал грек через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, а рак за грека руку цап. Умничка, только не рак за греку руку цап. Я сказала, рак за грека. Не за грека, не за грека. Рак за руку грека цап. Правильно, умничка. Так, так. Еще. Ну, сначала с тяжелой. Расскажите про покупочки, про какие про покупочки, про покупки, про покупочки, про покуп, про покупочки мои. Умничка, молодец. И самый легкий был рыбацкий. Так, помимо кораблей еще какой-то. А, больше не знаешь, я больше. Нет, ну это я не выговорю, где... Карл у Клары украл кораллы, а Клара у Карла у Клара украла кораллет. Молодец, выговорил. А я еще знаю. Давай. Маша Мишку мыло. Маша. Мылом, наверное. Мылом, я сказала. Ну. Мишку не домыла. Там мыло мылом или мыло мылом? А шла Саша по шоссе. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Шла Саша по шоссе. По шоссе. Ну, по шоссе. На по шоссе она шла. По шоссе. У тебя же буф нету, ты и я. Ну, и что? Ну, ржи, чё ты. Ну. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Умничка. Сшила. Саша Сашке шапку. Сашка шапкой шишку сбил. Или шишкой шапку. Шила Саша ша... Шила Саша Сашке... Шила Саша Сашке шапку. Сашка шапкой шишку сбил. Теперь ты. На опушке в избушке живут старушки-болтушки. У каждой старушки лукошка, в каждом лукошке кошка. Кошки в лукошках шьют старушки-сапожки. Давай, повторяй. Я не запомню.